внимание на сцену. Перед вами класс IDT 2016. Давайте горячо поприветствуем наших выпускников. My name is Vlad Bliznyuk. Привет, меня зовут Влад Близнюк. I'm from the good state of New Jersey. Я из города New Jersey. And I just want to take this opportunity. Я хочу эту возможность. To sincerely thank God for the opportunity to be here in IDT this past year. Поблагодарить за то, что у меня была возможность здесь быть в IDT. I've truly learned a lot and grew so much in my life. Я много чему научился, вырос очень много. And I also want to thank the Living Stream Church, the Living Stream Youth, and the pastors of Living Stream. Я хочу поблагодарить Living Stream, церковь, молодежь и пастырей. You know, they welcomed us very, very
warm with open arms and made us feel very at home. Они нас хорошо приняли с открытыми руками, мы чувствовали себя как дома. And I also want to thank the IDT staff, Slavik Chiban as the director and the whole IDT staff. И Slavik Chiban и все участники рабочие в IDT. You know, they made us, their hard work and dedication and faithfulness has been a very big example to us. Они работали, ихнее посвящение, верность, это большой пример для нас. So thank you guys. Спасибо вам. And I also want to thank the IDT students. Я хочу благодарить IDT студентов. You know, they're awesome. I mean, it just shows how much through Jesus, how much we become one family. И это показано, эта семья, мы стали семьей через Иисуса. You know, right now we're all brothers and sisters, and it's so beautiful. Мы все братья и сестры, это прекрасно. You know, one of IDT, I learned so much. Знаете, в IDT я много чему научился. And one thing I learned is that God has a calling for each person. Первое, что научился, это то, что Бог для всех имеет призвание. God calls each one of us to make disciples. Бог нас всех призывает, чтобы иметь учеников. You know, at IDT we had night prayers. Знаете, в IDT мы ночами молились. We had 4 night prayers in total. У нас было 4 полностью ночных молитв. It was an awesome experience because we would go well into the night, sometimes till 3 a.m., 4 a.m. even. И мы бывало молились до 3-4 утра. And one thing that I learned is the power of prayer during my time here. И одно, что я научился, это сила молитвы, когда я молился здесь. You know, we would intercede for people, we would intercede for countries, we would pray for healing, for different topics. Мы ходатайствовали за людей, за страны, молились за исцеление и разные другие темы. And one thing I learned from my life. И одно, что я научился. That prayer has power. Amen? Молитва имеет силу. Силу. And so going back home, I have a big desire to continue working with the youth. И когда я возвращаюсь домой, я хочу работать с молодежью. You know, the Slavic youth has so much potential in America. Очень много потенциала в славян. And God is doing something great amongst the Slavic youth. И Бог что-то делает серьезное с славянским молодежью. And in January I'll be starting school at the university as well. В январе я начну школу в университете. And I have a desire to reach out to the college students as well, to preach the gospel and just to bring Jesus to the campus. И у меня есть желание работать со студентами, им принести Иисуса, работать там на кампусе. You know, but each one of us is called to make disciples. Знаете, каждый из нас призван, чтобы иметь учеников. But in order to make disciples, you have to be a disciple first yourself. Для того, чтобы иметь учеников, нужно самому быть учеником. So I challenge you. Я вам даю вызов. Become a disciple, a true disciple of Jesus. Станьте настоящим учеником Иисуса. And make disciples. И сами делайте учеников. Wherever you are, at work, at school, at church, at home. Где бы вы ни были, в церкви, в школе, дома. You'll see, God will use you. Вы увидите, Бог вас будет использовать. God bless you guys. Пусть Бог вас благословит. Amen. Hello, my name is Оксана Губина. Привет, меня зовут Оксана Губина. And I'm from Brooklyn, New York. Я с Бруклина, Нью-Йорк. I'm very thankful to be here. Я благодарна, что я здесь. I had the privilege to go to SMBS, then Africa on Missions. У меня была привилегия быть в SMBS, потом в Африку на миссию. And then the Lord opened up a door to come here for IDT. И Бог открыл дверь, чтобы я здесь был в IDT. Bogdan told us to, he challenged us to dedicate 1 year to the Lord. Богдан нам дал такой вызов, что посвятите Богу год. And so in that moment I thought to myself, why not? Я подумал сразу, почему бы и нет? And I'm like, Lord, I dedicate this year to you. Я говорю, Господь, твой этот год для тебя. And so IDT has been a really fun journey. И знаете, IDT это был интересный путь. It truly taught me what love is. И по-настоящему показал, что такое любовь. For God is love. Потому что Бог это любовь. And love contains all the attributes of God. И в любви есть все атрибуты Бога. And so if God is love, we have to walk out love. И если Бог есть любовь, мы должны ходить в любви. And what is love? А что такое любовь? Love is patient. Любовь, она терпелива. Right? Not only to people, the ones around you. Не просто к людям вокруг нас. But also to the Lord and waiting on His plans and His timing. Но также ждать Бога, Его время, Его планов. Love is kind. Любовь добра. It doesn't envy, it doesn't boast. Она не завидит, не завидует, не хвалится. It isn't proud. Она не гордится. It's not rude. Не грубая. Спасибо. It's not self-seeking, it's not easily angered. Она на себя не ищет своего, и ее легко не раздражишь. And it keeps no record of wrong. И она не помнит прошлого плохого. I had to live that out, especially living in a dorm with 11 other girls. И мне пришлось жить и испытывать все это, особенно живя с многими девчатами в комнате, в хате. And the last thing is love never fails. И последнее, любовь никогда не проваливает своего дела. For God so loved you. Потому что Бог настолько полюбил вас. That he gave his one and only begotten son. Что он единородного сына отдал за вас. So my question to you is, what are you going to give back to him? А мой вопрос, а что вы ему отдадите назад? He gave his one and only. Он дал единственного.
And so I decided to give him my time. Я решила дати своє время. And I like the fact that IDT really focused on individual approach of raising up disciples. І мені подобається, що IDT концентрується на тому, щоб кожен лично піднімав учнів. There's huge unity within the class. Є велике єдинство в класі. We have night prayers. У нас є нічні молитви. Fasting. Ми постимося. We have the privilege to teach small groups. Ми вчили маленькі групи. And so when I'm planning to go back home, і коли я возвращаюсь домой, I want to start my own small group for teenage girls. Я начну свою групу для подростков, дівчаток. Organize youth evangelism. І будемо організовувати евангелізм серед молодіжі. So that not only older people and grandparents go out to evangelize. І щоб не тільки старші люди, і дідусі, і бабусі йшли евангелізували. But also the youth. Но щоб ми йшли к молодіжі. And so life is too short. Жизнь слишком коротка. I really realized that today. Я це сьогодні особливо поняла. When we were getting ready to come here. Коли ми збиралися сюди приїхати. There was a shooting two houses down. Два дома туди, в ту сторону, кого-то застрелили, хтось стрілявся. And so we heard the screams. Ми слышали, хтось кричав. And I thought to myself, that day can come for each and every single of us anytime. Я думаю, этот же день может прийти к любому из нас в любое время. So many times we say, later, later, I'll go to school later. Ми так много времени, позже, позже, в школу пойду, позже. I'll give my time later to the Lord. Позже Господу время дам. But we don't know if later can never come. Но мы не знаем, а может позже не придет. And so I want to encourage you. Я хочу вам предложить, поддержать вас. To dedicate that time to the Lord. Посвятите время Богу. For Jesus' last words were. Потому что слова Иисуса, последние слова были. To go and make disciples. Идите и научите. To go and preach the gospel. Идите проповедуйте Евангелие. To go and baptize. Идите крестите. To go and be that difference, to be that salt and light. Идите и будьте той переменой, которую вы ищете. Будьте солью и светом. So please go. Потому что поэтому идите. And fulfill the calling that God has placed upon your life. И исполните то призвание, которое Бог на вас имеет. Because each and every one of us. Потому что каждый из нас. Are going to step before the Lord one day. Мы когда-то станем перед Богом. And He's either going to say, "Step away from me, I don't." Know who you are? И он или скажет: "Отойди, я не знаю, кто ты?" Or he's going to say, "My good and faithful servant, you have done well." Или он скажет: "Добрый верный раб, прекрасно сотворил, сделал дело." Amen. Praise God. I want to start out. Слава Богу, хочу начать. By thanking this church. С тем, что хочу благодарить эту церковь. And all the people who serve this church. И всех людей, которые служат в этой церкви. It's been quite a blessing. Это было благословение. And even an example to many other churches. И даже пример для многих других церквей. This youth has also been a very impactful youth for me. И эта молодежь, она очень повлияла на меня. I can take so many examples. Я могу взять столько примеров от вас. But I came to IDT to establish a foundation. Но IDT она сделала основание. I wanted to do something with my life and serve God. Я хотел что-то в своей жизни делать, хотел служить Богу. I didn't want a typical life where okay, I go to college. Я не хотел просто жить вот так, идти в колледж. Get married. Жениться. Retire. На пенсию уйти. And die. И умереть. But I wanted to do something for God. Я хотел что-то сделать для Бога. I wanted to be an impact in this generation. Я хочу в это поколение какое-то влияние иметь. To be able to disciple others. Учить других. When I plan to go back home. Когда я возвращаюсь, хочу возвратиться домой. With the knowledge and experience I've received here. Со знанием и опытом, который я здесь принял. I want people to realize it's not of religion. Я хочу, чтобы люди понимали, это не религия. I want them to realize it's a relationship. Что это, я хочу, чтобы они поняли, что это отношения. And that Christianity is a life of faith. И христианство это жизнь веры. And a life of faith is exciting. А жизнь веры это возбуждает. It's not sitting in the back row and falling asleep in church. Это не сзади сидеть и засыпать во время церкви. It's going out and loving people. Это идти и любить других людей. It's going out and showing the light. Это идти и показывать свет. So I would challenge all of you. Я хочу вам вызов дать. Not just to sit in church. Не просто сидите в церкви. Not just to serve in church. Не просто служите в церкви. But serve others also. Но служите другим также. It says they will know you are my disciples. Написано, что они будут вас знать как учеников. Because you love one another. Потому что вы любите друг друга. So let's love one another. Давайте любить друг друга. Amen. Аминь. Hello, my name is Victoria and I'm from Spokane, Washington. Привет, меня зовут Виктория, я из Спокана, Вашингтон. I just want to give you a little background of who I am and how I came to IDT. Я хочу чуть-чуть рассказать о том, кто я и как я пришла в IDT. And how God used IDT to change my life. И как Бог использовал IDT изменить мою жизнь. If I told you a few years ago that I was going to Bible school, I would have laughed in your face. Если мне кто-то сказал пару лет назад, что я пойду в библейскую школу, я бы смеялась им прямо в лицо. I was raised in a loving Christian family. Я выросла в любящей христианской семье. But for me that wasn't enough. Но для меня это было мало.
I grew selfish and я росла себелюбивая. And lived only for myself. І жила тільки для себе. I ignored my family, my church, and most of all God. Я люблю Бога, сім'ю і я ігнорувала мою сім'ю, Бога, особливо Бога. But he was patient with me. Но он терпеливо относился ко мне. And to fill this empty void that I had in my heart. І чтобы заполнить пустоту, которая была в сердце. I lived a very reckless life. Я жила такой разбитой, плохой жизнью. Doing anything to seek temporary happiness. Я делала всё, что могу, чтобы какое-то временное счастье получить. After realizing how my life was affecting my family. Когда я начинала видеть, что как моя жизнь имеет и какой эффект имеет на моя жизнь на жизнь семьи. And how empty I was still. И насколько я была пустой. I started crying out to God. Я начала кричать Богу. And God answered my prayers and he sent me a women's Bible study. И Бог мне ответил на молитву и послал меня на женскую библейский разбор. And through these amazing group of women. И через эту прекрасную группу женщин. God started to work on my bitter and broken heart. Бог работал с моим горьким разбитым сердцем. My amazing parents presented IDT. Мои прекрасные родители предложили по IDT. And let me tell you, leaving cold Spokane, your friends and your family. И знаете, уехать с холодного Спокана и от друзей, от семьи. And into a very always hot Florida. И приехать в очень всегда горячую Флориду. Living with 11 girls. Жить с 11 девчатами. Is not easy. Нелегко. But IDT has taken my world and it's taken and turned it completely upside down. Но IDT она взяла мой мир и перевернула его вверх ногами. God has taken my heart. Бог взял моё сердце. And broken it down piece by piece. И он её разбил, разобрал по кусочкам. He's built a strong foundation in me. Потом он построил серьёзное основание во мне. To focus only on him. Чтобы я концентрировалась только на нём. And to only have that happiness with him. И чтобы иметь только счастье в нём. The people you see sitting at that table. Знаете, люди, которые там сидят на том столе. Are the people that saw me at my weakest points. Это те люди, которые видели меня в самом слабом моменте. And God used each and every person. И Бог использовал каждого из них. To sandpaper me. Чтобы меня зачистить. God worked on my stubbornness, my obedience and my patience. Бог работал над моим терпением, над моим послушанием, над моим упёртостью. Out of one of my favorite things here in IDT. И одна из самых любимых вещей здесь в IDT. Was the fact that once a week we meet with a mentor. Это то, что каждую неделю раз мы встречались с нашим ментором или наставником. And let me tell you, she was a blessing. И знаете, она была для меня благословением. If you can get yourself a Nelly Chinkova, I would advise it. Если бы вы могли себе зарезервировать Nelly Chinkova, я рекомендую. This woman encouraged me. Эта женщина поддерживала меня. Prayed for me. Молилась за меня. And laughed with me. Смеялась со мной. And she pushed me to further my relationship with Christ. И натолкала меня в лучшие отношения со Христом. Also, another thing that I learned with IDT. И ещё одно, чему я научилась в IDT. Is that I love to pray. Это то, что я люблю молиться. And you can ask Marika and Grisha Rybalko, that was not me. И можете спросить, раньше я такой не была. And now when I come into that place, into that secret place with God. Я сейчас, когда я прихожу в это тайное место с Богом. I spill my whole heart out to him. Я открываю, я изливаю всё сердце ему. And sometimes when I leave, I feel relieved even though the floor is wet with my tears. И бывает, когда я ухожу, я чувствую себя свободной, но пол мокрый от моих слёз. So I just also want to say thank you to the IDT staff. Я хочу поблагодарить IDT staff, рабочих. That they loved. Они любили. They poured into us. Они вливали в нас. And never gave up on each other. И никогда не сдавались. And one last thing, I also want to encourage mothers. И последнее ещё я хочу сказать матерям. If you are praying for that lost son or daughter. Если вы молитесь за потерянного сына или дочь. Keep praying. Продолжайте. Never give up. Не сдавайтесь. Because God goes in the deepest of the deep to find the one and only child. Потому что Бог идёт в самые глубокие тёмные места и найдёт там одного единственного. Because if it wasn't for my mother's prayers and tears. Если бы это не были мои мамины молитвы и слёзы. I would not be standing here today. Я бы здесь не стояла сегодня. So if you're that person. Если вы этот человек. Laughing at Bible school. И смеётесь в библейской школе. I wouldn't laugh too hard. Я бы не смеялся слишком сильно. Because you could be next on God's hit list. Потому что вы можете быть следующие на Божьем списке. Дорогие друзья, ещё раз всем добрый вечер. Мы очень рады вас видеть. Спасибо за то, что вы пришли на этот graduation.
Если вы впервые оказались здесь, в этом зале, и если вы смотрите прямой эфир, то я хочу напомнить, что вы смотрите трансляцию из города Джексонвилл, штат Флорида, и вы находитесь на территории церкви «Живой поток», где и проходит эта торжественная церемония. Здесь у нас проходит в течение года и уже на протяжении 12 лет несколько разных христианских программ обучения. Это SMBS, TBS, IDT, и таким образом здесь проходит обучение круглый год для разных возрастов и по разным направлениям. Вы уже слышали о миссионерской школе, многие из вас, о подростковой школе тоже слышали. И сегодня мы вам расскажем немножко больше об этой нашей новой программе, которая называется IDT, Intensive Discipleship Training, или школа интенсивного ученичества. Чем же уникальна эта программа? Во-первых, она имеет ограниченное количество студентов. Это сделано умышленно, чтобы сделать ударение на качество. Второе, она уникальна тем, что главное направление школы – это уделить индивидуальное внимание каждому студенту через ментора или наставника, который встречается с каждым студентом два раза в неделю, один раз лично один на один, а второй раз в малых группах. Девиз нашей школы и программы – это взращивание следующего поколения через ученичество. Я вам дам краткий обзор IDT-программы. Первое, конечно, у них есть преподаватели, как и в любой библейской школе, которые приезжают каждую неделю, они меняются, у них есть их много. Это делает программу разнообразной. У них также, конечно, они читают Библию, читают книги, участвуют в уличных евангелизациях, поездках и так далее. Но одно из самых главных, о котором вы уже слышали, и я подтверждаю это умышленное направление, это то, что наша забота о том, чтобы каждый студент имел личного возле себя духовного зрелого наставника, который может помогать людям расти в Боге. Часто люди не знают о Боге. И когда они узнают, то следующий шаг – это нужно им узнавать больше о Боге, расти в Боге. И наша цель – преображаться в образ Христов, так учит Библия, или на простом языке, наша цель, чтобы каждый человек, присутствующий на этом месте, кто смотрит нас в прямом эфире, когда мы приходим к Богу, мы не имеем права оставаться одними и теми же, такими же одинаковыми через 5 лет, через год и через 10 лет. Мы должны и призваны расти. Но это еще не все. Есть еще один шаг дальше. Мы также призваны все, что мы узнали о Боге, все счастье, которое мы приобрели в Боге, передавать это другим. Другим людям дарить радость, дарить надежду, чтобы наши характеры, чтобы человечество изменялось к лучшему, чтобы мир становился лучше благодаря нам и Богу, который живет в нас. И через вот эти наставничество, через благодаря менторам, которые работают индивидуально с каждым студентом, мы верим, что это оставляет большой отпечаток. Почему именно менторы? Почему именно индивидуальное такое внимание важно? Потому что я думаю, что каждый из вас согласится, что люди все сегодня, верующие и неверующие, богатые и бедные, независимо от страны и расы, каждый человек нуждается во внимании. Иногда даже люди, посещая церковь, находясь в хороших компаниях и в больших даже компаниях, христианских или нехристианских, иногда мы все равно чувствуем себя одинокими. Вот почему вот это личное вложение в человека целенаправленно оставляет большой отпечаток на каждом. Также в этой программе есть большое ударение на развитие личных взаимоотношений с Богом. Каждый студент, кто учится в IDT, они должны каждый день с 6 утра до 8 утра в течение одного часа проводить время с Богом. Или, сказать проще, читать Библию и молиться Богу. Это, конечно,
Мне кажется, хлеб и вода для каждого христианина, знающего Бога. Без этого я не представляю христианство. И вот именно через эту программу, эта хорошая привычка, вот эта дисциплина, которая прививается людям, я верю, что она меняет, потому что Слово Божье меняет, Библия меняет, потому что написано, что именно Библия, она полезна для обличения, для наставления и для исправления. Поэтому если здесь есть люди в зале или онлайн, которые хотели бы измениться, которые хотели бы стать лучше, жить по-другому, и вы уже пробовали, у вас не получается, я хочу вас немножко расстроить, что да, и у меня не все получается. Но вот как может получиться. Библия, Слово Божье, написано, что оно имеет силу исправлять людей. Вот почему мы читаем Библию. Вот почему мы вдохновляем других любить и читать Библию. Также в программе у студентов есть маленькие группы, где они встречаются, изучают Слово Божье, рассуждают, могут задавать вопросы, делиться своими мнениями. И это также сплощает людей и также служит их духовному росту. Также в программе идет большое ударение на молитвы. Я думаю, для большинства людей мы, наверное, не спорим, что молитвы, они важны. Иногда они очень нужны. Но когда мы говорим о людях, которые способны молиться каждый день и даже иметь ночные молитвы, это немножко другой уровень, поглубже. Я помню, как студенты рассказывали мне с таким захватывающим настроением, как они имели первую ночную молитву, и они первый раз в жизни молились 8 часов. Конечно, это невозможно по-человечески, но когда приходит Бог, когда приходит Его присутствие, люди тогда начинают что-то переживать другое, что иногда не вкладывается в человеческий обыкновенный разум. Вот почему эти молитвы, они очень влияют на людей. Также благодаря преподавателям, опытным людям, служителям, которые приезжают каждую неделю, у них есть возможность с ними встречаться не только в церкви или в классе, но в такой неформальной семейной атмосфере за чаем, где они могут задавать вопросы, общаться с ними, приобретать, перенимать их опыт. И это тоже служит обогащением их будущей жизни. Наша еще одна цель этой программы – это accountability или подотчетность. Каждый студент, он подотчетен своему наставнику с целью, чтобы анализировать свою жизнь, с целью, чтобы привыкнуть анализировать свою жизнь, с целью, когда мы подотчетны в своей жизни, в своем хождении пред Богом, чтении, молитве, насколько наша жизнь святая перед Богом, это подстегивает любого человека становиться лучше, стремиться к лучшему, изменяться и знать, что нужно будет давать отчет. И, конечно, настанет время, когда у них не будет этого наставника, они уедут. И вот в этом и есть переломный момент, когда все они разъедутся, когда мы покидаем церковь после очередного собрания, служения, чтобы мы находили эту силу воли и понимали важность, что нам тоже нужно быть подотчетным кому-то и, конечно, Богу. Желаю всем нам это в нашей жизни. Конечная цель IDT-программы – это взращивать настоящих учеников Иисуса Христа. Выращивать, вкладывать в них, чтобы они были учениками Иисуса Христа не просто по названию, что они верующие люди, но они никак не отличаются. Чтобы все люди в любой стране, в любой обстановке, в любой семье, когда они туда приходят, христиане, их называют еще верующие, чтобы все люди вокруг чувствовали, что это ученики Иисуса Христа, что это люди верующие, что это люди особые, что они другие. Они не ругаются, они не обманывают, они не злятся, не гневаются, они прощают, они творят добро. Это настоящие ученики Иисуса Христа. Но этого еще мало. Настоящие ученики Иисуса Христа, они обязательно будут делать новых учеников Иисуса Христа. В этом есть призвание каждого христианина, чтобы мы взращивали новых последователей нашего Бога, в которого мы верим. Поэтому я хочу обратиться сегодня к залу, к верующим, которые находятся здесь, которые смотрят онлайн. Я верю, что призвание каждого христианина
Не обязательно быть на сцене, не обязательно с микрофоном, не обязательно в больших аудиториях, но найдите себе хотя бы одного человека, который не ходит в церковь, который не знает Бога, или который ходит в церковь по праздникам иногда, который хромает духовно, и вы начинаете с ним встречаться раз в неделю, раз в две недели, раз в месяц. Приглашайте их на кофе, на брекфаст, на обед, на ужин. Встречайтесь с ними и вкладывайте себя в них, хотя бы в одного человека. Вложите себя. Через полгода вы будете советовать то же самое делать другим людям. Я один из свидетелей этого. Я пробовал брать несколько людей в разном состоянии. Не обязательно даже духовных или верующих. Но когда мы уделяем внимание человеку один на один и постепенно рассказываем им то, что сделал Бог в моей жизни, поверьте, люди захотят этого. Люди захотят этого, и дальше вы сможете им рассказать. Не обязательно быть доктором-богословом, не обязательно все знать, иметь все ответы. Главное — это внимание. И дальше попросить Бога, чтобы Бог дал вам мудрости, правильные слова, возможность и время. Я вдохновляю всех вас, вдохновляю наших онлайн-зрителей, чтобы вы нашли такого человека в своей жизни, в кого вы начнете вкладывать, передавая себя. Мы не знаем, сколько нам осталось жить на этой земле, но я хочу вас вдохновить, что эта идея, эта мысль, не я ее придумал, она взята из Библии. Вспомним Иисуса Христа. Он был на земле и проповедовал тысячам. Мы это знаем из Библии. Он был на земле, и у него собирались большие аудитории. Но мы также знаем, что у него была маленькая группа учеников. Их было всего 12. Он себя вложил в них намного больше. Это было умышленное, индивидуальное вот это внимание в маленькую группу людей. И потом именно вот эта маленькая группа, они перевернули весь мир. Не тысячи, но вот эта маленькая группа. Поэтому я верю, что призвание христиан не просто быть верующими, не просто жить хорошо, но рассказывать об этом другим людям, обязательно рассказывать. Мы не имеем права молчать о том счастье, которое дал нам Бог, о той вечной жизни, о прощении, о спасении, которое мы имеем с вами, люди, верующие в Бога. Поэтому, друзья, действуйте. В Библии есть много примеров. Апостол Павел и Тимофей, Илья, Иисус Христос, Его ученики, Илья и Елисей. Это все примеры, когда один человек взращивал возле себя другого человека. И особенно обращаюсь к старшим людям. Взращивайте возле себя молодого человека, среднего, любого возраста, но обязательно вкладывайте себя в кого-то. Когда-то кто-то вложил себя в вас. А теперь ваша очередь. Если вас заинтересовала эта программа IDT для гостей и для остальных, мы вас вдохновляем, регистрируйтесь в школу IDT, которая проходит каждый год, начиная с конца августа и до декабря месяца. Вы это можете делать на нашем сайте slavicmissionary.org. А теперь, друзья, мы еще раз посмотрим с вами, обратимся, окунемся в студенческую жизнь IDT и еще больше узнаем об этой программе. Внимание на экран. One of the biggest things that I learned in IDT is that God is so much bigger than I can imagine. I've learned that I am perfect in God's eyes. I began to understand a deeper revelation of who Christ is. I learned how much things could be just done through me as an instrument of God. The school also really taught me how to be more disciplined in my morning devotions, reading the Word of God. So now when I read the Bible, I'm able to confidently know why that certain book was written, who it was written for, who wrote it. I think it's just a great time of your life where you can get away from your comfort zone, from your regular environment, just get closer to God, learn disciplines.
I really liked how we had different teachers for each week. The variety they provided in their knowledge and just the diversity they offered. I was able to obtain many different things and many aspects of ministry and life. With each teacher, I'm able to find out a little bit more about myself. And our most recent teacher was Leo Frank, and I really enjoyed his lessons about our calling. And that's something that I had a really hard time figuring out. One thing that really stood out to me was spiritual gifts and how to grow in them. Every Tuesday we have something that we call Teacher's Night here in IDT, and it's a time where we just get to fellowship with the teacher we have that week and ask him questions. It's a really fun time where we just sit, drink tea, and just ask random questions. I was at home, I didn't do devotions much, and then I came here and they required that we do devotions every morning for an hour, and I love it. That really taught me to get into the habit of doing devotions and just giving that first hour of my day to Jesus and just spending my time with Him. What I liked most about IDT was that time we got to spend in the morning with just alone time with the Lord, and that really showed me how important it is in life to have that personal devotional time. My favorite part of IDT would be the devotions and how we get to just have that time with the Lord and wake up early in the morning and seek Him early in the morning. Not have to do it, but desire to do it. Devotional time had the biggest impact on my life because every day you get to spend time with God and just see what He's speaking to you into your life. Because I did a lot of things, but I didn't have a really strong devotional time with God, and this really helped me to grow in my relationship with God. Once a month on Fridays, we have night prayers from 8 p.m. till like 2 a.m. or 4 a.m. And at first when I heard about that, I was like, oh, there's no way that I'll be able to survive that. But when we started praying, God just filled everyone, and the time passed by really quickly, and I didn't even notice that. We came out and we were so refreshed, we were so excited, we were so happy just to see that 8 hours flew by. It felt like it was only a couple minutes. Each week we have mentoring sessions, and my mentor is amazing. She's always there, just ready to listen to everything and just pray for me. Some of my favorite parts about IDT are the mentorship. That's something that's a new concept to me, and I really enjoy meeting up with my mentor. I'm able to talk to her. She's able to encourage me. She is able to pray for me all the time, and that's a big part of having like a support system, which is really great. I could come to my mentor with any problem I had, and in return, I got support through prayer, and she always found an answer for me in the Bible for my troubles or my questions. And I'm more than blessed with the mentor that God gave me, with the man of God that is in my life that was just able to just speak into me of who God has just called me to be, of who I am in Christ. A big impact in this program was my mentor. He kept me accountable on just focusing on Jesus and focusing on deepening my relationship with Him. Fasting retreat was a very unique experience for me. Up to the fasting retreat, I never did a 3-day fast. It was a first time experience. And I really learned the power of fasting and prayer that it has in your life. During the fasting retreat, we went down to Orlando, rented a house, and there was no food in the house. It was just water, pen, notebook, and a Bible. And we just really got to spend time by ourselves with God and got to spend time with God. Before I came to IDT, I wasn't sure if I was going to be saved, if God would come and save this minute. Now, I can tell you 100%, I've never been so sure in my life that I am saved and I am the child of God. My life before school was
like a chipmunk running around in a wheel, going from one thing to another, from ministry and school and work, but not fully grasping the full idea and serving God in one whole. I came to school because I was seeking more. I knew there was more to God than just going to church on Sundays and sometimes on Wednesdays. I knew that I had to serve somewhere. I just wanted to make sure that it was the place where I belonged. Even though I was involved in church, I was doing Sunday school. I sang in choir, did worship, and I helped out in teens. But I felt like even though I did so much in church, I didn't feel like I had that personal relationship with Jesus. And that is why I decided to come to IDT. Здравствуйте, дорогие друзья! Я очень рад приветствовать вас, сидящих в зале, и тех, кто смотрит нас онлайн, дорогие гости. Меня зовут Александр Панкратов, я из Сибири. Я из неверующей жизни был 9 месяцев назад, сегодня ровно исполняется. Завтра будет, я прилетел 9 марта неверующим человеком в эту страну и узнал уже о Господе здесь. Я не перестаю благодарить Господа каждый день, что Он мне дал новую жизнь, новую счастье и подхватил меня в тот момент, когда я был полностью разбит, и я уже не понимал смысла жизни. Я начал разочаровываться, потому что вокруг творилась ненависть, коррупция, злость, убийство, вранье, предательство. И, ну, это очень сильно давило на меня. Но Бог открыл мне, и благодаря верующим людям, которые с душой и открытым сердцем встретили меня в этом Доме Божьем, в этой церкви. Я очень признателен всем вам, мои братья и сестры, пастырю Виталию Ивановичу, чтобы он у нас выздоравливал. Вот. Я прошел нелегкий путь в своей жизни. Я очень много падал, спотыкался. Я пил, курил. Все было в жизни, все. Я абсолютно из другого мира. Но для чего я пошел в IDT? Это для того, что когда я покаялся и принял крещение, и нужно было улетать в Россию, но я был неокрепший в Боге. Я не верил еще до конца. Как-то вот меня коснулся Бог, вот слово коснулось, но меня спросили, если ты полетишь в Россию, Александр, ты согрешишь? Я, не задумываясь, ответил, да, согрешу. Но это был правдивый ответ, потому что соблазнов в мире очень много, да, в котором я был и пребывал и жил. И я сразу же, получается, в своей голове получил ответ, зачем лететь, зачем решить, мне нужно укрепляться в Боге. Я пошел в IDT, где меня научили молиться, где меня научили понимать Божье Слово, да, читать Библию, разбирать, познавать Господа все больше и больше. Это та книга мудрости, которую я искал, наверное, всю жизнь, в которой написано все от начала до конца, что нужно человеку от рождения и до последнего дня его в жизни. Я призываю всех брать эту книгу мудрости в свои руки. И если вам нужна мудрость, если вам нужно счастье, если вам нужен мир, покой на вашем сердце, то берите Библию, читайте и вникайте в Слово Божье. И я призываю также людей просто остановитесь и задумайтесь, где вы, с кем вы, куда вы идете, что вас ждет в последний день вашей жизни на этой планете Земля. Я задаю всегда вопросы, отвечая людям, которые мне многие говорят, Александр, ну, может быть, это все сказка какая-то. Я им говорю, что я теряю, если Бог существует, а я знаю, что Он существует, да? Если я буду жить в любви, в мире, в радости, да? В спокойствии, да? В прекрасном обществе, да? И когда закончится мой этот путь земной, пройдя его достойно и честно, да, с открытыми глазами людям, что я теряю, когда я попаду на небеса? И вы, кто не знает Бога, да, кто не кается в своих грехах, ведь есть простые правила, да, нужно покаяться, креститься и читать Слово Божье. Мир и счастье будет в вашем доме, в ваших сердцах.
Ваши дети будут счастливы. Любите друг друга. Я всех призываю читать Божье Слово. Аминь. Hi, my name is Настя Матвейчук. Привет, меня зовут Настя Матвейчук. And I am here from Minnesota. Я приехал из Миннесоты. And IDT was a huge blessing for me. IDT для меня было это большое благословение. Especially since I got to share this experience with my husband. Особенно потому что я с мужем делила этим опытом. I am just so thankful to God. Я просто очень благодарна Богу. That he used this program to help me and to love on me. Что он использовал эту программу, чтобы меня улюбить. And I want to thank all of you. Я хочу благодарить всех вас. From administration to the cooks to the people that donate money every month. Администрацию, поваров и даже тех людей, кто жертвует каждый месяц. Thank you so much. Спасибо большое. I just want you to know that what you are doing Я просто хочу знать, чтобы вы знали, то, что вы делаете, is truly impacting lives. Это по-настоящему меняет и влияет на жизни. And it's not only impacting the lives of us, the students. И не просто наши жизни меняет студентов. But it's also going to impact the lives of the people that this class is going to influence. Но это также влияет на тех людей, на которых повлияет этот класс. Right, guys? Правильно? Coming here to IDT, I expected to learn so much. Когда я перед приездом сюда, я ожидала, что много чему научусь. And though we did learn a lot. И хотя мы и научились многому. All the learning made me realize that there's so much more learning to do. Это все учение, насколько меня заставило понять, что насколько еще много учиться надо. This learning never stops. Оно никогда не заканчивается. There's always going to be more verses to memorize. Всегда будет больше стихов запомнить. More chapters to read and meditate on. Больше глав, чтобы медитировать, читать, размышлять. More attributes of God to learn about. Больше характеристик Бога узнать, раскрыть для себя. There's always going to be more time that we can spend with Him. Будет больше времени, которое мы можем с Ним провести. There's always going to be room in our hearts to. There's always going to be room in our hearts to fall deeper in love with Him. Будет всегда место в нашем сердце, чтобы глубже влюбиться в Него. So, first of all, I want to encourage this class. Так что первое, я хочу поддержать этот класс. To never stop growing. Чтобы вы никогда не останавливались в росте. To never stop learning. Никогда не останавливайтесь учиться. I see it like a guy with big muscles. Я на это смотрю как вот мужчина с большими мускулами. If he stops pumping iron for 5 years. Если он 5 лет перестанет качаться. Then his muscles are going to turn into mush, right? Его мускулы, они все будут обвисать. If he stops pumping iron, если он перестанет качаться, those muscles don't stay big and strong, right? Эти мускулы не останутся сильными и большими. So, guys, так что смотрите. Let's not let our big spiritual muscles turn into mush. Давайте пусть наши большие мускулы не обвисают. Keep fighting the good fight of faith. Воюйте, воюйте этим доброй борьбой веры. And I want to encourage the rest of you. И всем остальным хочу сказать. All of you. Всем. Maybe you have slowed down. Может вы замедлились. Maybe you have completely stopped growing. Может вы даже вообще перестали расти. Maybe you don't remember the last time you picked up your Bible. Может вы не помните, когда последний раз Библию свою открывали. I don't condemn you. Я вас не осуждаю. And you shouldn't condemn yourselves either. И не осуждайте себя тоже. But strengthen what remains and is about to turn into mush. Но укрепляйте то, что осталось, потому что оно вообще обвиснет. Start taking steps towards God. Начинайте делать шаги к Богу. Because He's a lot closer than you think. Он намного ближе, чем вы думаете. Thank you. Glory be to God, brothers and sisters. Слава Богу, братья и сестры. It's good to be in the house of God, amen. Это приятно быть в доме Божьем, аминь. Before I begin to share with what I want to share with you, I want to ask everybody to stand up. Перед тем, как я буду делиться, я хочу, чтобы все встали. And what I want to do right now is just honor the Lord in this place. Я хочу просто уважить Бога в этом месте. Honor Him for what He is doing here. Отдать Ему честь за то, что Он делает здесь. Amen. Аминь. Father, we just thank you. Отец, мы тебя благодарим. We thank you that you're in this place today. Мы благодарим, что ты в нашем, в этом месте сегодня. We thank you for what you're doing in our hearts today, Lord. Спасибо, Господь, что ты делаешь в наших сердцах. We thank you for what you're doing in this school. Спасибо, что ты делаешь в этой школе. Lord, you are worthy of the honor. Господь, ты достоин чести. And we honor you in this place right now. И мы отдаем тебе честь в этом месте. In Jesus' mighty name. Во имя Иисуса.
Amen. Amen. I want to thank each and every single person for making it out here today. Я хочу поблагодарить всіх вас, що приїхали сюди. I know for some of you it might not have been as easy to come out here because you have children. Некоторым вас може тяжело, тому що у вас діти. But you still came out here. Но вы все еще здесь. I want to thank the administrators and everybody else for what they are doing for the school and for the students. Хочу поблагодарить адміністрацію то, що вони роблять для школи, для студентів. I know for a fact that this school is spirit-led. Я 100% знаю, що эта школа духом ведома. From the teachers to the events. От учителей до предприятий. To the way the classes are moved. До того, як класи організовуються. To the mentors. Учеников, наставников. It's definitely spirit-led. Это все духом ведомо. And there's a power when God begins to move. И когда есть Бог, и Он движет, есть сила. When God begins to grab it something and begins to work on it. Когда Бог возьмется и будет над этим работать. Amen. Аминь. What I really liked about this school. Что мне очень нравилось в этой школе. And what God really revealed to me. И что Бог открыл мне. Is several different things. Он открыл мне некоторые вещи. But one main thing. Но одна главная вещь. Is which I believe is the most important thing. Это верю самая важная вещь. For me is the love for the word of God. Для меня это любовь к слову Божьему. The power that the word of God has for each and every one of us. Сила, которая в слове Божьем заключена для каждого из нас. The Bible says we don't only get to partake in his sufferings. Библия говорит, мы не только участвуем в его страданиях. But we get to partake in his glory. Но мы также участвовать будем в его славе. And so the way to partake in his glory is through his word of God. И через его слово только мы можем участвовать в его славе. When Jesus was tempted in the wilderness. Когда Иисуса искушали в пустыне. He used the word of God to fight off Satan. Он воевал с сатаной словом Божьим. So brothers and sisters, it's crucially important that each and every one of you know the word of God. Поэтому братья и сёстры, очень критически важно, чтобы вы все знали слово Божье. The Bible says that this fight, this war. Библия говорит, что это битва. Is not flesh and blood. Это не против крови и плоти. But it's spiritual principalities. Но это духовные твердыни. So the only way that me and you can fight this battle. Единственный способ как мы выиграем эту войну. Is we give it to the cross. Это передать все на крест. We give it to Jesus. Отдать Иисусу. And the way we do that. И как нам это сделать? Is by using the promises that he gave us. Используя обещания, которые нам дал. You see, something begins when we speak the word of God. Видите, что-то начинается, когда мы слово Божье выговариваем. When the prophet spoke the word to the bones, they became an army. Когда пророк проговорил к костям, они стали армией. When you begin to speak the word in existence, things begin to shift. Когда вы что-то говорите и что-то движется, начинает передвигаться. The atmosphere begins to change. Атмосфера меняется. And it's important that you use that of what God gave to each and every one of you. И это очень важно, чтобы использовать то, что Бог дал каждому из нас. Amen. Аминь. Hallelujah. Hallelujah. He's worthy of the honor and the praise. Он достоин чести и славы. Amen. Это еще один студент IDT, но в чем его уникальность? Это что он учился в этой программе год назад. Я хотел бы, чтобы вы услышали, какие результаты или плоды производит Бог в людях, не просто вот у таких вот свежих, только что закончивших учебу в IDT, но у людей, которые ее закончили год назад. Какие изменения в их жизнях. Пожалуйста, давайте мы поприветствуем Андрей Сахно, который прилетел к нам из штата Вашингтон. Good evening, everybody. Добрый вечер всем. It's good to be back in Jacksonville, back at the church. Я рад, что я опять здесь, в Джексонвилле, в церкви. About a year ago, I was sitting at the graduation table over there. Где-то год назад я там сидел тоже в graduation. And now I'm back at my favorite sister's graduation. Я теперь назад с моей любимой сестрой, на ее. She's the only one. Она единственная. So just looking back at the past year, I wanted to share a little bit about the impact the IDT program had on my life. И знаете, я пересматриваю свой год последний, я хочу поделиться с тем, какое влияние имело IDT на мою жизнь. The biggest takeaway from IDT was definitely the discipline of devotional time in the morning for me. Самое большое, что я для себя взял, это дисциплина посвящения Бога времени утром. I think David writes in Psalms and he says, "Taste and see that the Lord is good." Давид, по-моему, в псалмах пишет: «Попробуй, и ты увидишь, что Господь благ». That's what happened to me. Это случилось и со мной. After seeing and experiencing how God speaks. После того, как я почувствовал, увидел, как Бог говорит. How God teaches. Как Бог учит.
how God just leads through this devotional time. Как Бог движет через это время с ним. When we set aside time to just spend one-on-one with Him. Когда мы отлаживаем время, чтобы только быть с ним. In prayer and the Word of God. В молитве, в Слово Божье. This discipline became an essential part of my life. И вот эта дисциплина стала очень важной моей, необходимой частью моей жизни. And I would say, I think through that time in IDT. Я думаю, что через то время в IDT, through devotional time, через время с ним, through the classes we went through, через классы, которые я учился, through the prayers we had together, через молитвы, которые мы были, through the mentor time that we spent together with Slavik, через Славика, который был моим наставником, God really put a desire in my heart to just know more of Him or know Him more. Бог он положил на мое сердце, чтобы я больше его узнал и познавал. And even more than that, He gave me a confidence and a passion to share the truth about Him with the young people around me. И даже больше, Бог мне дал уверенность и страсть, чтобы делиться Словом Божьим с людьми вокруг меня. I told a few of my friends, you guys have the store Costco here, right? Я говорю некоторым друзьям, у вас есть магазин Costco здесь. What they do is when they get a new product, they give samples. И когда они новый продукт это приходят, они дают людям попробовать. And the point of the sample is to get you to buy the whole box. И смысл в том, что вы чуть-чуть попробовали, купили целый ящик. And so IDT was like the sample. И для меня IDT было вот этим попробовать. Of who God is. Кто Бог, кем Бог есть. And what He wants to do in my heart and what He wants to do through me in this world. И что Он хочет сделать в моем сердце и через меня в этом мире. And so what you can do after you eat the sample? И что вы можете сделать после того, как попробовали? You can either go home and tell people about how good it was. Вы можете или рассказать кому-то о том, как вкусно было. Or you can go buy the box. Или можете купить целый ящик. And eat the cookies at home by yourself or with yourself. И самому скушать все это. And share with others around you. И другим или другим разделить. And so I went for the whole box. Я взял целый ящик, купил. Praise the Lord. Слава Богу. Right now I'm studying Portland Bible College in Oregon. Я сейчас учусь в Портленде, Орегон, в библейской школе. And doing what I can to impact the young generation with the truth of the gospel. И делаю, что могу, чтобы на молодежь влиять с Евангелием. Jesus said, "You will know the truth, and the truth will set you free." Иисус сказал, вы узнаете истину, и истина вас освободит. The young people now need the truth to know the truth. Молодые люди, им нужно узнать истину. The truth about who they are and the truth about who God is. Истина о том, кто они, кто Бог. Because what we think about that directs our life, потому how we live our мы, life. Как мы это принимаем, будет нас направлять в нашей жизни. And so I want to congratulate class 2016. Я хочу поздравить класс. Congratulations! I heard not everybody made it. Я, по-моему, никто-то не пришел. But you guys all made it. Praise God. Или кто-то, или все прошли. Все, and I just want to say, may this not be the end. И пусть это будет не конец. But just the beginning of something big. Но только начало чего-то большого. I know that God wants to do something amazing in the cities you guys are from. Я знаю, что Бог хочет что-то серьезное сделать в городах, откуда вы. And it's just about how much it depends on how much we allow God to work in us and then through us. Но все это зависит, насколько мы позволим Богу работать через нас. And it's not going to be easy when Slavik and Irina is not chasing you around asking you about devotions and memorization verses. Это будет намного тяжелее, если нет Славика, и он вас не гоняет, не заставляет учить и изучать и запоминать. But my wish for you guys is for you to not to leave this just an experience that you tell people about, but you use this the knowledge you had and the disciplines you learned to grow and spread the love of God with people around you. И мое пожелание это не просто чтобы вы это приняли, но чтобы вы его раздавали дальше, распространяли людям, которые вокруг вас. God bless you all. Amen. Пусть Бог благословит вас всех. Аминь. Да нам сердце одно.
сейчас, друзья, я хотел бы пригласить на сцену еще одну очень важную группу людей. Пожалуйста, проходите. Это наши менторы или наставники, также администрация или стаф IDT-программы, которые работали на протяжении всего этого времени со студентами, которых вы слышали и видели. Я со своей стороны, чтобы не закрывая их, стану в сторону, хочу сказать, что это люди, без которых, конечно, это было бы невозможным, потому что многие из них, они имеют семьи, имеют детей, и они пожертвовали очень многим, чтобы на протяжении 4 месяцев приезжать каждый день, встречаться, быть для них наставниками, служить им, молиться за них, разбирать Божье Слово с ними, вкладывать вот так вот индивидуально, скрупулезно в каждую судьбу и в каждую жизнь. Поэтому давайте мы их еще раз все горячо-горячо поприветствуем. Сейчас мы хотим вручить им небольшие подарки на память за их труд, за их жертву, за их вложение. Большое вам большое спасибо за то, что вы у нас есть. Это было бы невозможным без вас. Пусть вас обильно Бог благословит. Мы хотим услышать несколько из них, их свидетельства, что они пережили за вот эти 4 месяца, работая, служа этим студентам. И первого из них, кого вы услышите, это Наталья Кравцова. Слава Богу, дорогие братья и сестры. Я сидела и слушала, что говорили передо мной студенты, Богдан. И, кажется, уже все сказали, но нечего дополнить. Действительно, мы все желаем, чтобы наши студенты, когда уедут отсюда, были сильными, крепкими, мужественными и могли рассказывать людям о том, что сделал Господь с ними и как это может произойти и в другой жизни. Но я хочу сказать то, что я так рада, что я живу в такое время, что вы живете в такое время, благословенное с благословеннейших времен. Когда Господь открывает церкви, когда Господь дает вот эти библейские школы, я вспоминаю свою молодость, думаю, Боже мой, так хотелось быть в церкви, но нас гоняли, нам не давали, мы прятались где-то у мамы под юбкой, чтобы как-то посидеть в церкви. Я вспоминаю свое детство. Сейчас Господь даровал такое благоприятное время, эти библейские школы, и я порой иногда разочаровываюсь о том, что когда есть вот эти библейские школы, родители как-то больше внимания уделяют для того, чтобы дети выучились в светских таких колледжах. И иногда очень мало стараются отправить туда, где вот эта школа дает жизнь, основу на нашем Господе Иисусе Христе. Я так рада было работать и в этом году с моими студентами. Я вас очень люблю, дорогие. Я очень вас люблю. И когда уже пришла последняя неделя расставаний, не знаю, что-то как-то и настроение немножко пропало. Как-то они, как мои дети, мы в среду собрались у меня дома. Я не знаю, мне хотелось, чтобы они остались у меня ночевать. Правда, я говорила, давайте, у меня маленькая квартирка, ну давайте на полу, просто так, по-простому будем просто ночевать у меня. Ну, они поехали домой, у каждого свои дела, правда, кто-то и остался. И мы пообщались еще. И я хочу призвать родителей, может, кто-то меня слышит, и вас здесь сидящих, отпускайте своих детей, отпускайте библейские школы. Я так рада, что есть вот это IDT. Это действительно не то, что как-то и как игрушка какая. Нет. Я посмотрела, как трудятся служителя. Они приезжают с разных мест, с разных городов, с разных стран. И я как-то сидела один раз на уроке. Я пришла тоже послушать проповедника. И так рассудила, братья и сестры. Думаю, Боже, наверное, в этой церкви все золото, огнем очищено, это Божье привозится через наших служителей. Они так доносят вот эту истину для наших детей, для наших внуков. Я так счастлива, просто счастлива. Я так рада за эту церковь. Одни уходят, другие приходят. Я думаю, Боже, это все золото остается, наверное, здесь. Потому что Слово Божье – это золото.
Это золото самое драгоценное, что есть. Милые друзья, отправляйте своих детей. Пускай они первые, что возьмут основу, чтобы строить свою жизнь на Господе. А это все земное приложится. Они еще будут учиться, они еще будут свою жизнь как-то устраивать. Но самое главное – это духовное. Так что я к вам обращаюсь, дорогие мои, не знаю, как сказать, дети, ученики, студенты. Просто несите вот эту истину. Несите вот это золото для других людей. Я знаю, что уже много этого говорилось. И второе, что бы я хотела вам сказать. Никогда не думайте, дорогие студенты, что кто-то выше. Вот я, может, я не смогу. Я не могу так, как другие. Нет. Господь находит самых маленьких. И если в ваших руках будет что-то такое маленькое, Господь будет приумножать. Как этот хлеб и рыбу. Было мало, Господь приумножил. И я хочу вам рассказать одну историю, даже, я бы сказала, детскую, из воскресной школы. Вот порой мы думаем, я не могу, вот тот может, я не могу. У меня там то хромая, я не то. Но я вам скажу, что нет. И я хочу рассказать вам одну историю. Вы все ее прекрасно знаете, это с воскресной школы Закхея. Он был человек маленький ростом, написано, да? Он был, наверное, плохой человек, потому что он брал подачи, но еще, наверное, подворовывал немножко, да? Но вот однажды он услышал об Иисусе, и вы тоже так много слышали. И он услышал, что Иисус идет. И он мог бы спрятаться где-то. Я маленький, я не увижу Христа. It's okay. Но посмотрите, что сделал Закхей. Он побежал вперед, залез на дерево. И когда Иисус проходил, он увидел Закхея, да? И они посмотрели глаза в глаза. И что сказал Иисус? Слезай! Я хочу войти в твой дом. Дорогие студенты и все, кто слушает. Порой нам кажется, что я могу. Но когда в сердце пришло желание встретиться с Иисусом, мы будем бежать, мы будем карабкаться, мы будем стремиться, чтобы действительно увидеть Его, чтобы лицом к лицу, глаза в глаза посмотреть, тогда проходят перемены. Да, он воровал, он слаживал где-то, вот такое земное, проходящее. Но когда Иисус посмотрел, пошел в его дом, что он сказал? Он сказал: Господи, я хочу это все раздать нищим. А кого обидел, воздам вчетверо. Дорогие мои студенты, я прошу вас, не думайте, что вы не можете. Скажите: Господи, то, что ты преподал мне в этой библейской школе, я хочу раздать. А если где-то что-то и не так в вашей жизни было, я хочу подойти к этому человеку и воздать ему вчетверо. Я хочу простить, я хочу забыть, я хочу ему рассказать о том, что я взял здесь. Вы знаете, братья и сестры, я просто восхищаюсь этой школой. Я просто восхищаюсь, я не знаю. Я посмотрю на этих студентов, я сама там немножко, может, как вдова, вот это чуть-чуть, какую-то лепту влаживаю в эту библейскую школу. Я просто рада, я восхищаюсь. И еще вам, дорогие мои студенты, хочу сказать. Никогда не идите на труд, хотя бы говорить людям, без Иисуса. Никогда не идите, потому что месяц, два, три года, и вы скажете: Господи, не получается, не могу. Я смотрю на служителей, смотрю на наших пастырей. Они почти каждое воскресенье проповедуют, у них есть слово. Я порой думала: Господи, откуда? Это ж каждый раз надо хлеб преподавать духовным людям, откуда они берут? А потом я поняла, они находят Иисуса. Господь дает им вот эту пищу, вот это слово. И они говорят, и мы слушаем каждый раз наслаждением.
Я вас прошу, когда пойдете на труд, я знаю, что вы пойдете, я уверена в вас, потому что я вижу сильнейшие перемены в вашей жизни, как вы приехали, какие вы сейчас. Я просто рада. Я говорю, берите Иисуса, берите с собой, и у вас всегда будет что сказать. Вы всегда будете радостные, вы никогда не устанете, вы будете просто в таком восхищении, что Иисус с вами и делает великие дела. Я одну еще минуточку хочу задержать, сказать вам, что меня произошло в жизни, когда я однажды поспешила и бежала на труд Божий без Бога. Я проснулась утром, зашла на кухню готовить и слышу ясный, четкий голос. «Иди в ту семью, ибо там дьявол сильно преуспел». И я так, Господи, думаю, надо готовить, не знаю, я, может, чуть-чуть потом, а Господь говорит, торопись, потому что можешь не успеть. И вы знаете, я же торопилась, я быстренько оделась, думаю, Господи, ну я послушаюсь, я побегу, я иду. И я только вышла к своему лифту, чтобы нажать на кнопку уезжать, и Господь говорит, вернись. Я говорю, Господи, какое-то искушение, то беги, не успеешь, то иди, вернись назад. Что такое, Господи? Я, конечно, послушалась, открыла дверь, пришла и говорю, Господи, что ты хочешь? И Господь сказал, а почему ты не призвала имя мое? А почему ты не призвала кровь мою? Ты не знаешь, куда ты идешь и с чем ты встретишься. И я сказала, Господь, прости. Прости. Чего я говорю, дорогие друзья, все, кто здесь сидит. И вы, студенты, никогда не идите без Иисуса. И когда я зашла в эту семью, это действительно там, я когда подошла к дверям, там был такой крик. Там стоял такой, я боялась туда зайти. Я чуть-чуть постояла, потом позвонила, зашла. А там человек несвободный. Как бы я могла сражаться без Иисуса, без Его крови, не призвавши? И когда он там, я вам не могу даже рассказать, что там происходило, там это было ужасно. Он там кричал, а мы с женой за руки взялись и молимся. Я потом, я смотрю, тише, он пришел. Я говорю, хочешь с нами молиться? Он говорит, хочу. И когда мы склонились на колени, мы стали молиться, Господь дал полную свободу. Это не человек, это Господь. Дорогие друзья, идите с Господом. Будет победа, будет благословение. Изучайте Его Слово, держитесь Его, и будет благо для нас всех. Особенно вам, студенты. Я говорю, держитесь Иисуса. С Ним будет победа и большое благословение. Аминь. Praise Jesus, family of Christ, Church of Christ. Слава Иисусу, Церковь Христова, Семья Христова. I wanted to thank Jesus, first of all, for having me here tonight. Я хочу поблагодарить Иисуса, что я здесь. And I wanted to thank Bogdan and Slavik. Я хочу поблагодарить Богдана и Славика. For believing in me. За то, что верили в меня. For asking me, inviting me to be a part of IDT this year. Что вы попросили меня, пригласили меня в IDT. I come from Northport, Florida. Я с Northport, Флориды. And for me to leave home. И для меня оставить дом. It took a lot. Это было сложно. I left my ministry. Я оставила свое служение. I left my job. Оставила свою работу. And I left my full-time school. Оставила свою школу. To come here and serve. Чтобы прийти сюда служить. So I knew that only Jesus would take me out of a place like that where I was just so full of serving Him and loving Him and bringing me here. Я уверен, что только Иисус мог меня взять оттуда, где я уже служила Его, все время служила, и привести сюда. So this year I lived with the girls at the house. И в этом году я жила с девчатами в доме. I was part of the administrative team. Я была частью административной команды. And I was a mentor. И я была наставницей. When I was first asked to be a mentor, и когда меня первый раз попросили быть наставницей, I said yes. Я сказала «да». And as the time drew near for IDT to start, и пока, когда пришло время, IDT уже начиналось, I started doubting. Я начинал сомневаться. I started thinking I'm not old enough. I'm only 23 years old. Я думаю, я еще не только 23. I am not wise enough. Я недостаточно мудрый. I do not have enough experience. У меня еще мало опыта. And every time I came to the Lord with this, каждый раз, когда я к Богу приходила с этим, He told me that, and He just gave me peace. Он мне просто давал мир. He said, Irina, if I called you to this, он говорит, Ира, если я тебя призвал,
I will give you what you need. I will equip you with what you need and able in order to serve me this way. Я тебе дам, я тебя вооружу, я тебе дам все, что надо, чтобы служить вот этим образом. So as IDT started. Когда IDT началось. God gave me amazing girls to mentor. Бог дал мне прекрасных девушек, чтобы я их учила. And just preparing every single time before our mentoring session. И каждый раз перед тем, как была сессия менторства. I always prayed to Jesus. Я молилась Иисусу. That he would give me a word or a scripture or a Bible verse to share with the girls. Чтобы он мне дал ли слово или писание, что-то, чтобы я поделилась с девушками. I wanted to be able to hear his voice. Я хотела услышать его голос. And speak exactly what he had to say to them. И говорить то, что он скажет. And I saw how every time meeting up, the Lord would just visit us in such a precious way. Я заметила, что каждый раз, когда мы встречались, Бог нас посещал. I will forever remember during one mentoring time. Я навсегда запомню во время одного случая. Me and one of my girls were talking about fasting. Мы говорили с одной девушкой о посте. And as she's sharing about her heart about fasting, и она делилась, что у нее на сердце о посте. I just start seeing a revelation forming, just words coming out of her mouth that Jesus was speaking. Я видел откровение, оно формировалось, эти слова выходили из ее уста, это Иисус говорил. And both of us, we just stopped. Мы просто оба остановились. And we just started talking to Jesus and loving him. И мы просто молились Иисусу, любили его, просто говорили ему. And I was like, Jesus, who am I that I get to be here right now and experience this? Я говорю, Иисус, кто я, чтобы вот здесь быть и переживать это? And he said, it's because you said yes. Он говорит, это потому что ты сказала да. So I am here to encourage each and every one of you. Я хочу здесь вас сейчас поддержать всех. Especially the young generation. Особенно молодых, молодежь. I count myself as young still. Я еще считаю себя молодой. I'm here to challenge you to say yes to Jesus. Я хочу вам призвать вас, скажите да Иисусу. I was 16 years old when the Lord first started putting on my heart girls ministry. Мне было 16, когда Бог мне первый раз начал на сердце ложить служить с девушками. And I said, Jesus, just give me opportunities. Я говорю, Иисус, давай возможности. And I know that if you ask the Lord for this, я знаю, что если Иисуса попросите об этом, He's going to be giving you opportunities left and right all around you. Он будет вам давать направо и налево возможности все. If you know Jesus, если вы знаете Иисуса, that means you have something to give to people. Это значит, что у вас уже есть что-то дать людям. You have something to share with people. У вас есть чем поделиться с людьми. So I just want to pray, Jesus. Я хочу помолиться, Иисус. The seed that is sown here tonight. Семя, которое ты посеял сегодня. The vision of discipleship. Это видение ученичества. I just ask that you water it. Иисус, поливай это. May you just set hearts on fire tonight. Пусть ты зажги сердца сегодня. So that they can come out of here. Чтобы они вышли отсюда. Knowing that they are disciple. Зная, что они ученики. And they're called to disciple all around them. И они призваны иметь учеников вокруг Amen. Них. Аминь. Слава Богу, дорогие друзья, братья и сестры. Меня зовут Славик Чебан, я являюсь директором IDT. Уже 2 года Бог мне позволил служить таким образом Богу, за что я очень благодарен. Однажды Билли Грэма спросили, «Билли Грэм, если бы ты был пастором церкви, большой церкви, в большом городе, что бы ты делал? Какая была бы у тебя миссия, какое видение?» Вы знаете, Билли Грэм — это всемирно известный евангелист. Билли Грэм сказал, «Я бы, знаете, что сделал? Я бы взял 8, 10, 12 человек, и я бы каждую неделю встречался с ними, влаживал в них то, что Бог мне дал, молился с ними, давал им такое видение, направление, и вместе с ними служил. И я бы научил их, чтобы они тоже взяли 8, 10, 12 человек, и они то же самое бы и делали». И он говорит, я знаю, есть такие церкви. И это, говорит, видение, которое Иисус Христос передал церкви. Это видение, которое Иисус Христос передал церкви. Один проповедник сказал, его зовут Энди Стэнли, он сказал, «Твой наибольший вклад в Царство Божие может быть не то, что ты сделаешь, но то, кого ты взрастишь». Кого ты взрастишь. Иисус Христос, когда пришел на землю, уже Богдан про это говорил, Иисус Христос, Он много сделал чудес, Он много сделал добрых дел, Он проповедовал тысячам, десяткам тысяч на протяжении всего лишь короткого времени, 3 лет. Но когда Он возносился, с Ним было всего лишь 12 учеников, которым Он передал видение. Я хочу, дорогие друзья, сегодня говорилось много про IDT, я уже не буду говорить про IDT, какая-то программа, говорилось о студентах.
У меня сегодня на сердце каждому из вас передать и каждому зрителю, который смотрит сегодня в прямом эфире, я хочу передать то, что Иисус Христос передал нам. Иисус Христос сказал: «Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари». В английском мне нравится: «Go and make disciples of all nations». «Go and make disciples of all nations». Бог поставил перед нами видение всех народов. Может быть, никогда кто-то из вас не поедет ни в какую другую страну. Хотя мы уже в Америке, и многие из нас иммигранты, мы переехали. Но есть такие люди, которые никогда не поедут в другую страну, но они могут повлиять на целое поколение людей. Вы знаете, Иисус Христос, Он был таким, в принципе, Он за пределы Израиля, ну там рядом, вот, Галилея, Он не выходил. Но то, что Он сделал, это повлияло на всех. Я хочу призвать каждого из вас. Возьмите эту цель. Делать учеников Иисуса Христа. Возьмите эту цель в свою жизнь. Скажите: «Я никогда не буду бесплодным. Я возьму и буду делать то, к чему меня призвал Иисус Христос». Я хочу поощрить взрослых людей и молодежь, конечно, но взрослых. Вы можете подумать: а что эти молодые, они своими делами заняты, зачем им, вообще им не до нас. Это обман, это неправда. Молодые люди ищут людей, которые вложат в них. Молодые люди ищут людей, которые выслушают их. У молодых людей много вопросов, много проблем, они не знают, как это решать. Они идут на Google, чтобы искать ответы. Дайте вы им ответы. Дайте, вложите в них, они выслушают вас. Покажите им любовь, а все остальное приложится. Я хочу поощрить каждого человека, каждого взрослого человека, пожилого человека. Вы, может, думаете: все, я уже на пенсии, что мне там? Это может быть самый плодотворный возраст вашей жизни. Я хочу вас благословить. Хочу также сказать для студентов: спасибо, что вы приехали. Я очень благодарен, что вы приняли такое решение. Я верю, что это на всю вашу жизнь. Я верю, что это видение ученичества, которое Бог оставил для нас, оно отложится в вашем сердце так глубоко, что вы просто без него не сможете жить. Я всего лишь пару лет назад познакомился с этим. Всего лишь 2-3 года назад, даже 2 года назад я узнал про ученичество. Я, может быть, пару минутку всего лишь скажу. В 2014 году я учился в СМБС, потому что у меня на сердце было сильное желание миссия, народы, миссия. Я думал, я уеду, я буду миссионером. Я, когда своей жене, мы еще встречались, я говорил: ты готова переехать? Я учился в СМБС, миссионерская школа. Я когда выучился, вернулся назад домой, и через пару месяцев Богдан приехал к нам в церковь, он проповедовал, потом был он у меня дома, и мы начали общаться, и разговор Бог так повел, что Богдан начал говорить, что он хочет открыть программу, которая будет для меньшего количества людей, для более целенаправленных, для того, чтобы их посылать на миссию. Я сказал: я это тоже хочу, у меня давно эта мечта. Богдан сказал: а может быть, тебе и никуда не надо переезжать, может быть, час всего лишь отсюда. Я живу час от Джексонвилла, Палм-Кост. Я сказал: может быть. И я начал молиться. Через несколько месяцев я принял решение, что я так и делаю. Я буду трудиться в СМБС. И мы начали говорить с Богданом в 2015 году. В начале 2015 года мы начали говорить про то, чтобы открыть вторую миссионерскую школу для full-time missionaries. Когда мы начали про это говорить, Богдан сказал: а может быть, нам надо ученичество. Это такая важная тема, это настолько важно, это так у нас в славянских церквях не хватает. И я сказал: может быть, но я хотел миссию. Но мы приняли решение, Богдан принял решение о ученичестве, discipleship. Я вам честно скажу, я пару недель ходил расстроенный. Пару недель я ходил расстроенный, я Богдану не признавался, что я ходил расстроенный. Но я, потому что я уже, у меня, знаете, у меня уже в голове все было, как это будет школа, миссия, миссия, миссия. 2 года прошло,
Я вам хочу сказать, что ученичество — это фундамент вообще церкви. Это фундамент христианской жизни. Это фундамент миссии. Это фундамент нашей жизни. Что такое ученичество? Это быть учеником Иисуса Христа и делать учеников Иисуса Христа. Ученичество — это задача всей церкви, не отдельных энтузиастов. Не подумайте, что вот IDT — это вот, ну знаете как, вот это вот ученичество, а все остальное — это церковь. Ученичество — это фундамент церкви, это фундамент христианской жизни. Но народы у Бога на сердце всегда. Через ученичество Бог достигает народы. Через ученичество. То, кого вы взрастите, вы никогда не знаете. Как кто-то, когда взрастил Билли Грэма, он не знал, что Билли Грэм будет во всех народах. Кого вы взрастите, вы не знаете, куда Бог его поведет. Сегодня он будет, может, с вами здесь учиться у вас. Учиться получать от наставления. А завтра он окажется в Африке, в Индии, в Китае. Никогда мы не знаем. Я хочу призвать каждого из вас. Возьмите это видение ученичества, это видение Иисуса Христа. Вложите его в свою жизнь. Один человек всего лишь. Вам не надо много. Не надо быть лидером. Один человек. Но этого одного человека вы поднимете из уровня младенца во Христе на зрелый возраст во Христе. А Бог его направит. Бог его научит. И еще одно. Я знаю, что я чуть больше времени занял. Но я еще одно хочу сказать. А я хочу сказать то, что это задача христиан. Это не задача воскресного служения. Это не задача пастора. Если мы подумаем, и вот есть церковь, пусть она это делает. Если мы это не сделаем, никто это не сделает. Воскресное служение недостаточно для того, чтобы произвести учеников. Нужно индивидуальное внимание. Посмотрите на Иисуса Христа. Он вознесся через 3 года его успешного служения, где, я думаю, что сотни тысяч людей прослушали его проповеди, всего лишь осталось 120 учеников. Все 120, 12 и еще некоторые другие, которые были последователи. Всего лишь. Почему? Потому что это были те люди, которые столкнулись с ним лицом к лицу. Вот так вот, лицом к лицу. Которым он пришел домой. Которым он за чаем или за кофе, я не знаю, что тогда пили, вместе дома сидел, и общался, и говорил, и учил. Они принимали. Возьмите это целью своей жизни. Я хочу поощрить также молодые пары. Возьмите для себя цель. Да, может быть, у вас есть дети. У меня есть 3 детей. Месяц назад родился 3-й сын. Но возможно пригласить всего лишь 1 человека или 1 пару к себе домой на чай раз в неделю и вместе общаться, вместе молиться, вместе свидетельство смотреть. И вы через год увидите, как эти люди возрастут. У меня нет времени, но в этом году я увидел этот результат, когда неверующие люди пришли в нашу церковь, потому что мы начали с ними общаться и молиться каждый день за них. Через 1/2 года они приняли водное крещение. Сегодня они наши братья и сестры. Это слава Богу, я хочу сказать. Я хочу благословить каждого из вас, благословить каждого студента. Двигайтесь вперед. Бог с вами. Бог за вас, не останавливайтесь, вы призваны, вы род избранный, дорогие братья и сестры, мы род избранный, чтобы возвещать совершенство, призвавшего нас, совершенство Иисуса Христа. Аминь. Теперь, друзья, будет один приятный, надеюсь, момент для каждого присутствующего в этом зале. У нас будет небольшой розыгрыш лотереи, где кто-то из присутствующих сможет выиграть что-то на память. Пожалуйста, проходите сюда. И сейчас вытянется билетик. У каждого из вас есть номер. Вы должны его были получить при входе. Поэтому можете достать ваши билетики. Сейчас я прочитаю победителя. Мы его пригласим сюда на сцену. И вы получите небольшой подарок на память об этом вечере. Итак, внимание, смотрим. Номер 2, 5, 1, 6, 5, 9, 9. Еще раз. 2, 5, 1, 6, 5, 9, 9. Если здесь, в этом зале, человек с таким билетиком, пожалуйста, проходите.
Вот этот ваучер, который мы вам даем, вы сможете потом, после окончания нашей программы, получить футболку на память, которую мы здесь вам вот представляем. Здесь написано... Нет, вперед показать. Здесь написано «Disciple of Christ», что переводится как «Ученик Иисуса Христа». А сзади на этой футболке написано «I have decided to follow Jesus». «Я решил следовать за Иисусом». Скажу вам честно, у меня есть много футболок от христианских с надписями. Это одна из самых моих любимых. Каждый раз, когда ее одеваю и иду в город, всегда кто-то что-то скажет или спросит. Поэтому и этим вы тоже можете людям другим проповедовать. Мы вас поздравляем. Благословляем. Вы сможете обязательно получить ваш подарок в конце. И садитесь, пожалуйста, еще один номер. Итак, 2, 5, 1, 6, 5, 6, 6. 2, 5, 1, 6, 5, 6, 6. Есть еще один победитель. Спасибо. Мы вас также поздравляем. И вы тоже сможете получить небольшой подарок на память, когда вы будете выходить, предоставьте этот ваучер, и вы тоже сможете взять что-то из нашей продукции. Ну и, конечно, особенно вы можете выбрать эту футболку по вашему размеру. Присаживайтесь, пожалуйста. И для тех, кто смотрит нас онлайн, и для тех, кто присутствует в зале, я думаю, что вам, возможно, будет интересно. Мы вам хотим дать еще один повод приехать в Джексонвилл и еще побыть на одном из мероприятий. Для тех, кто не знает, у нас здесь в городе Джексонвилл проходит подростковая школа TBS, куда приезжают подростки из разных штатов Америки возрастом с 14 до 17 лет. Эта программа имеет самый большой спрос из всех наших программ. Для примера, еще только 16-й год не закончился, но уже большая половина студентов зарегистрировались в эту программу, которая начнется только в конце июня 2017 года. Поэтому родители, которые здесь есть и слышат нас, мы вас приглашаем в эту подростковую библейскую школу, где подростки хотят ехать. И как видите, что места ограничены, мы можем принимать только 100 человек. Поэтому регистрируйтесь, эта программа проходит каждый год летом с июня по июль. Вы можете это делать на нашем сайте slavicmissionary.org. Также у нас здесь проходит лагерь для детей и для подростков, куда также приезжают наши дети, местные и подростки, и также присоединяются и из других мест и штатов, и вы также можете туда отправить и ваших детей. Также у нас здесь каждый год проходит 3 конференции ежегодно. Одна из них — это конференция Be the Change. Также одновременно в эти выходные проходит выпуск или graduation миссионерской школы. И в следующем году, 2017, это будет проходить 2 по 4 июня, June 3rd and June 4th. Поэтому приезжайте. Также к студентам SMBS хотим сказать приятную новость, что в следующем году будет reunion. Это будет слет, сбор всех студентов, которые учились в миссионерской школе за все 12 лет. Поэтому вы можете попасть и на это особое мероприятие, и побыть на конференции, которая будет проходить в эти же выходные. Поэтому мы приглашаем вас. Заранее планируйте вашу поездку на Флориду 3-4 июня 2017 года. Также в следующем году, в феврале месяце, у нас будет проходить молодежная конференция «Старт», куда также приезжает молодежь из разных штатов Америки. И это одна из быстро растущих молодежных конференций, поэтому вы можете также планировать февраль месяц. Вы больше узнаете информации на наших социальных сетях, на наших каналах YouTube, на наших сайтах, но мы вас приглашаем. Также у нас каждый год проходит женская конференция, которая и в следующем году планируется в октябре месяце, куда приглашаются женщины разного возраста, и молодые, и пожилые. И вы об этом также не пожалеете, поэтому заранее планируйте октябрь месяц. Вы также можете быть полезны, вы можете быть благословлены через
эти конференции. Мы вас приглашаем. Вы также можете присоединиться к нам и поехать вместе с нами на миссию. Если у вас есть такое желание, мы каждый год отправляем 10-12 групп в разные страны для миссионерской работы на долгий срок и на короткий срок. Если вы желаете больше получить информации о любой из программ или поездок, вы можете следовать, you can follow us on Facebook, можете подсоединяться к нашим социальным сетям на русском, на английском, Facebook, контакты и многие другие. Вы также можете подписаться на наш канал, у нас есть церковный канал Living Stream Church, у нас также есть канал миссионерской школы SMBS, тоже вы можете там смотреть разные прямые эфиры, передачи и многие интересные видео. Ну и в конце хотел бы еще сказать, что вы сможете смотреть прямые эфиры служений, которые проходят в нашем городе, в нашей церкви, каждое воскресенье в 11 часов утра по этому сайту lscjacks.org. И выходя после окончания нашего вечера, вы сможете там также услышать, увидеть продукцию, которую вы сможете приобрести для себя на память, а там будут диски с пением хора, SMBS, в этом году вышел новый альбом. Также там будут проповеди разных преподавателей и служителей. Также там будут футболки, чашки, кофты, наклейки и много разного другого, что вы сможете увидеть на выходе. И последнее, у нас сейчас во время пения будет добровольное пожертвование. И я хотел бы обратиться к тем, кто смотрит, и к тем, кто сейчас находится в этом зале. Если вы желаете стать спонсором или партнером нашей миссии, все, что вы слышали сегодня, миссионерскую работу, которую мы делаем с Божьей помощью уже 12 лет, видео, которое вы видели, люди, которые ездят в разные страны, неся добро, неся Евангелие и спасение многим людям. Все вот эти программы и для подростков, и для молодых, и для семейных пар, которые ежегодно приезжают сюда, все это возможно благодаря Господу Богу, конечно. В этом есть Его воля и Его руку мы видим. Без этого это бы никогда бы не развилось до такого уровня. Но также благодаря людям, которые молятся за нас, и которые жертвуют нам каждый месяц. Поэтому, если вы желаете, если Бог расположил ваше сердце, на ваших столах есть такие оранжевые карточки, называются Partnership Agreement, и вы можете там написать вашу информацию, и вы можете каждый месяц отправлять на нашу миссию 20, 50 или сколько вы пожелаете, ежемесячно вкладывая и жертвуя, для того, чтобы это было возможно для других людей, для новых идей, для новых проектов. Я хочу сказать спасибо всем, кто уже это делает, кто поддерживает нашу миссию, жертвуя. Хочу прочитать одно слово из Библии, Филиппийцам 2 глава написано, «Потому что Бог производит в вас хотение и действие по своему изволению». В английском написано «God». He is giving you the desire and the power to do what pleases Him. Поэтому, возможно, сегодня Бог производит и в вас желание. Если вы чувствуете желание, я хочу быть частью этого служения, я вижу плоды и результаты, то сегодня мы с вами прочитали, что в Библии написано, что это желание в ваше сердце ложит Бог. А у нас есть выбор, ответить или не ответить. Пусть Бог благословит вас. А если вы не желаете стать партнером, но хотите одноразово благословить, то во время этого пения будет у нас добровольное пожертвование, и вы сможете благословить наше служение. Пусть Бог благословит вас. Аминь. Мы сегодня слышали очень много ученичества, и наш директор Славик Чебан говорил о видении о народах, что Божий план, чтобы все познали Иисуса Христа как Спасителя. И это только возможно через ученичество. И мы хотим спеть песню на африканском языке. Это просто напоминание нам, чтобы молиться о народах и исполнять свое призвание и делать то, что мы можем, чтобы все познали Иисуса Христа как Спасителя. На небесной перекличке, на небесной перекличке, на небесной перекличке.
Господней буду я. Твоя сина тут так висабе, тоба кисаяве, тільки ціла є субака Квазулу. Канці янки твані сабе, то куланда янки, бе тоба кисайом, бо те баєм. Спасибо за прекрасное пение, которое подняло вам настроение. Если вы не поняли, на каком это языке было, я тоже не понял. Это было на африканском. И сейчас наступил торжественный момент вручения дипломов. Долгожданный момент в жизни любого студента. Поэтому вы можете приготовить уже ваши фотоаппараты и встречайте наших выпускников. Марк Морозов, Джексонвилл, Флорида. Джонатан Купин, Денвер, Колорадо. Виктория Рыбалка, Спокен, Вашингтон. Оксана Губина, Бруклин, Нью-Йорк. Лина Бухало, Колорадо Спрингс, Колорадо. Таня Мищенкова, Джексонвилл, Флорида. Юлия Дегтярев, Джексонвилл, Флорида. Анатолий Молофи, Фэрвью, Орегон. Влад Близнюк из Брансвик, Нью-Джерси. Александр Панкратов, Новокузнецк, Россия. Алла Тимощук, Джексонвилл, Флорида. Энна Даниловец, Нортпорт, Флорида. Марина Сахно, Бэтлграунд, Вашингтон.
Наталья Близнюк, Миннеаполис, Миннесота. Таня Томас, Мор, Саут Каролина. Анастасия Грудинина, Бруклин, Нью-Йорк. Анастасия Матвейчук, Миннеаполис, Миннесота. Егор Матвейчук, Миннеаполис, Миннесота. Вместе спеть песню, которую, я верю, она необычная. Необычные в ней, я думаю, слова, которые содержат глубокий смысл. Поэтому мы вдохновляем каждого петь с нами вместе. Это есть исповедание веры, это есть наше желание, это есть наше стремление и видение. И если вы также чувствуете и верите, то пойте вместе с нами. Тебя она разорвала.
Друзья, давайте мы прострем свои руки и благословим их. Они от нас уезжают. И нам в этот вечер и радостно, это выпуск, и с другой стороны, и грустно с ними расставаться. Но мы хотим благословить их. Давайте мы это сделаем в этой молитве все вместе. Господь Иисус, мы благословляем, Боже, этот новый выпуск студентов, которые захотели и избрали быть Твоими учениками, которые захотели и выбрали называться и быть Твоими учениками. Господь, мы благословляем их. Мы вместе в согласии просим, благослови, Боже, их жизни, благослови их судьбы, благослови их семьи. Господь, и самое главное, мы Тебя просим, помоги, чтобы они были настоящими учениками Иисуса Христа, чтобы они не просто назывались верующими, чтобы они не просто были посетителями церкви, но чтобы они делали разницу в этом мире, чтобы они других будили, тянули, вдохновляли, показывали им смысл жизни. Иисус Господь, дай им мудрости, когда они будут говорить. Дай им, Боже, способности, куда они не пойдут. Дай им, Господи, охрану Твою, защиту, где бы они ни жили и куда бы они ни ехали, Господь Иисус. Помоги, Боже, чтобы все, что они получили, чтобы это не было просто для них на память, чтобы это не было просто для них обогащением знания, но чтобы все, что они имеют, они отдавали другим, делились с другими, вкладывали в других, вдохновляли и спасали других, Иисус. Я благословляю, мы вместе в этой молитве в согласии благословляем их, Господь, когда они разъедутся, пожалуйста, Господь, пусть они оправдают это название быть Твоими учениками, пусть они идут и взращивают новых учеников, пусть они находят, Боже, этих людей, раненых жизнью, раненых душевно, духовно, и пусть они их поднимают, пусть они их снаряжают, пусть они их вдохновляют, пусть они, Господи, дарят им надежду и приводят, Господи, к Тебе во имя Иисуса Христа. Благослови, Боже, я благодарю Тебя за их жен, мужей, родителей, которые их отпустили, за церкви, которые их благословили, благослови также их. Благослови, Боже, каждого, кто пришел в этот зал, чтобы поддержать их. Благослови, Боже, их сегодня. Помоги, Боже, чтобы сегодня люди нашлись в этом зале, и те, кто смотрят, чтобы они также сегодня встали, осознали и решили: «Я буду взращивать учеников. Я найду человека, которого, в которого буду вкладывать я лично, с которым я буду встречаться, с которым я буду передавать то, что имею я, чтобы Царствие Божие на земле распространялось. Помоги нам, Господи, исполнить волю Твою, а в этом есть Твоя воля. Господь, благослови, пожалуйста, каждого, кто здесь. Благослови, кто смотрит, Иисус. Во имя Иисуса Христа пусть придет мир в их сердца. И благослови, Боже, эту группу наших выпускников.
у которых у некоторых, Господи, слезы на глазах, они, Боже, понимают, что они ступили на серьезный шаг, и в этом есть Твоя воля. Ты, Господи, им поможешь, Ты их будешь держать, потому что у нас есть Ты, и Ты наш Бог. Благослови их во имя Иисуса Христа. Аминь.